Здравствуйте, это программа «Ревизор». Сегодня мы работаем в Прилузском районе. Несколько месяцев подряд клубные сельские объединения сидели здесь без электричества. Почему и кто виноват, разберемся в этом выпуске. Первые жалобы из района начали поступать с февраля 2017 года, когда энергетики в качестве всеобщего предупреждения отключили на несколько дней в муниципалитете все дома культуры, библиотеки, Центр дополнительного образования и ДЮСШ. Одним словом, тех, чьи коммунальные расходы обязан покрывать бюджет. Но жесткая мера не помогла. Погасить разом миллионные долги, накопленные за несколько лет, зимой не получилось. В марте, перед 8 марта отключили свет. Да. Это подарок такой вам сделали? Да. Хорошо пустили в школу на концерт. А потом репетировали где-то в этом подсобном хозяйстве, администрации. А почему здесь-то на сцене не пускают? Или это здесь холодина? Летский коллектив «Молодость души» за этот год успели поскитаться по всем возможным помещениям села. Говорят, мероприятий много, нужно постоянно готовиться, репетиции стараются не пропускать. Я видела, как вы прошли и включили свет. То есть свет сейчас есть? Да, есть. Но здесь очень холодно. Да, Холодно. Отопления нет. Отопления нет. А почему? У вас же здесь есть конвектор, мы вот смотрим, вот здесь вот есть батареи. Большая задолженность, отключили, а теперь включили, а потом опять задолженность, опять грозят отключить. У вас центр досуга есть? Он творчество. Моему сыну 50 лет, он тоже туда ходил. И в это время уже это здание было негодное. Да. Он же аварийный. То есть варианта такого, что туда вот перебраться тоже нет. Ну хорошо, но у вас же открыли огромную красивую школу, и библиотеку туда пустили. По участнице она, насколько там на 400 мест рассчитана, она заполнена. Да. Мы тоже все против были. К тому же детей будем отвлекать этими своими песнями там и всякое. Вот это и есть. Участницы творческого коллектива и сами понимают, что их деятельность будет мешать учебному процессу. Это во-первых. Ну а во-вторых, нахождение посторонних в здании общеобразовательного учреждения во время уроков запрещено. Так что приходится мириться с имеющейся ситуацией. В 50-е годы здесь располагался леспромхоз. Это помещение актовый зал. Теперь здесь занимаются хореографией. Детки от 7 лет приходят на тренировку и 20 минут тратят на то, чтобы согреться самим и разогреть дыханием это помещение. В танцевальном зале, как и во всем здании, конечно, есть чугунные радиаторы, но они завешены электрическими конвекторами. Это вынужденная мера или это ваша инициатива? Это не наша инициатива. Данная инициатива была предоставлена КТК. То есть, когда котельную отключали, в скором времени, чтобы отписаться от этих обязанностей, они подключили нам электроконвекторами, ссылаясь на то, что это тепло, удобно, хорошо. И у вас же была своя котельная на дровах, она в принципе справлялась. В первую очередь они ссылаются на то, что нам невыгодно отапливать одно здание клуба, то есть и нашего Летского. Поэтому они решили закрыть котельную в желании сэкономить, как я понимаю. Почему на радиаторы перевели? Потому что установка этих радиаторов времени занимает крайне мало. Затрата на них тоже крайне маленькая. КТК было все равно. Они к этому времени уже отписались с тем, что котельная отключена, а тепло подается на объект. Но какой стоимостью это тепло подается на объект и какие проблемы это вызывает, они, конечно, об этом не стали говорить. Вот эти конвекторы повешены довольно-таки высоко. Прогревают они максимум верх помещения, а низ помещения, здесь же детки занимаются. В том-то и беда. Эти конвекторы, видите, направление, исходящее тепло начинает поступать вот в таком положении к вам. То есть именно вот на уровне поясницы. Снизу ничего греть вам не будет. Всего в Летском доме культуры занимается 9 творческих коллективов. 5 из них танцевальные. И если хоровые группы более-менее мобильны, взял баян под мышку и вышел в другое здание репетировать, то хореографическим ансамблем совсем зябко. Уже сейчас родители отказываются отпускать малышей сюда на репетиции. Кроме того, для выполнения муниципального заказа работники бюджетного учреждения вынуждены проводить мероприятия на уличной сцене в центре села или же договариваться со школой. Но там развлечения исключительно для детей. К тому же разделять ресурсы теперь приходится не только культработникам. Ровно неделю назад здесь произошел большой исход. Библиотека детская от вас ушла, вы остались здесь одни. Да. Скажите, пожалуйста, библиотека ушла и унесла с собой книжный фонд. Как вы это поделили? В данный момент как раз решается эта проблема, потому что фонд у нас единый, и сейчас нам надо этот фонд разделить. Но я не знаю, это должно думать руководство
ЦБС. Перевод детской библиотеки было очень это сделано все спонтанно, так это быстро решен был этот вопрос. В школе есть хорошее помещение в 100 квадратных метров, книгохранилище. Там библиотека, очень хорошее такое помещение, приспособленное. Но пока вот так вот был решен вопрос, что перевести пока только детскую библиотеку. Сейчас температура в читальном зале и книгохранилище в пределах 14-16 градусов. Пока терпимо. Но с приходом дождей и первых заморозков книги начинают отсыревать. Здесь их почти 16 тысяч экземпляров. Благодаря регулярному обновлению и пополнению фондов читательский круг не сокращается. Только за прошлый год было зарегистрировано 32 выдачи книг и периодики. Так что закрыть взрослую библиотеку за долги по электричеству сельчане не позволят. В течение рабочего дня здесь горят только дежурные лампочки, между прочим, энергосберегающие, и таблички эвакуационных выходов. Здесь уже с марта месяца живут в режиме строгой экономии. На сегодня долг перед энергетиками составляет 97 тысяч рублей. Если его не погасить до 28 сентября, все останутся и без света, и без тепла. Еще одну морозную зиму здание вряд ли выдержит. Постройка 1952 года давно списана. Заваленки и фундаменты осыпались. Перекрытия дырявые насквозь. От того, что здание стоит в низине, его ежегодно подтопляет в паводок, стены у основания рассыпаются в труху. Однако средств на спасение этого муниципального имущества нет. Сотрудники Летского дома культуры трепетно хранят вот этот рисунок неизвестного автора. Здесь не просто дом, здесь целый дворец культуры. К сожалению, от него только этот рисунок. Все остальное – фундаментные блоки, на котором никогда ничего не будет построено. И еще один момент. Переезжать в школу, как это сделала библиотека, они не хотят и не могут. Во-первых, не согласны родители, а во-вторых, как только они зайдут в помещение школы, своего угла им точно не видать. Строительство нового дома культуры переносится из года в год, хотя уже давно выделен земельный участок прямо у новой школы. Готова документация на модульное здание, но пока не то, что на масштабную постройку не хватает средств. Текущие затраты покрывать нечем. По словам сотрудников Летской системы клубных объединений, сейчас задолженность за 11 домов культуры и досуговых центров составляет порядка 1,5 миллиона рублей. И это не предел. В Прилукском районе есть Ношевское отделение и Обячевское. И вот как там обстоят дела, узнаем в муниципалитете. Какова сейчас задолженность, например, за электричество и тепло, которые накручиваются конвекторами? На текущую дату наша задолженность по образовательным и учреждениям культуры составляет более 33 миллионов рублей, как перед энергетиками, так и перед коми-тепловой компанией. Ну и есть, естественно, претензионные письма, есть уже решения судов, которые нам нужно исполнять. Часть организаций были переведены на автономку. Это помогло? Нет, конечно, это не помогло. Оптимизация, она была у коммунальника нашего. У нас появилось электроотопление, так называемое. Естественно, расходы по электроэнергии у нас увеличивались где в 2, где в 3, а где и более раз. Есть вариант с тепловым котлом, например, на дровах? Сейчас просчитывается установка котла твердотопливного, но в текущем году мы остаемся на этот зимний период так, как есть. Мы ждем крупную дотацию из Республики Коми, но это не значит, что на 1 января 2018 года мы останемся без долгов. Дотации из бюджета составят примерно 23 миллиона рублей. Их необходимо будет раскидать на зарплаты, горюче-смазочные материалы и запчасти для школьных автобусов, текущие закупки. Какая часть будет перечислена в счет погашения коммунальных затрат, неизвестно. Кроме того, решить в срочном порядке вопрос о приобретении нового модульного автономного котла на твердом топливе для Летки тоже не представляется возможным. Хотя эта проблема давно озвучивалась на всевозможных заседаниях чиновников и сессиях депутатов. Дом культуры с 2011 года как объект фактически не существует. Он был признан аварийным, он был выведен из эксплуатации. И поэтому мысли, по крайней мере, помыслы местной администрации на тот момент, когда они давали согласие на закрытие этой котельной и перевод на альтернативные какие-то виды топлива, предполагалось, что кружки или там те мероприятия, которые проводятся в Дом культуры, они частично переведут что-то в Дом пионеров, что-то они переведут в новую строящуюся
закрывшуюся школу. И что по факту-то и произошло на самом деле. То есть после закрытия котельной первые 3 или 4 месяца Дом культуры фактически пустовал. Но когда принимали решения местные власти, они не предусмотрели возможные какие-то все нормы, правила, законы. В частности, что, оказывается, в школе нельзя посторонних людей, нельзя посторонние какие-то проводить мероприятия. Поэтому были вынуждены вернуться опять в этот так называемый Дом культуры, повторюсь, которого не существует по документам с 2011 года. И с этого периода Комитепловая компания стала выставлять за тепло уже по электросчетчику, а не по нормативу. А это в 6-7 раз выше нормы. Проект строительства нового Дома культуры в Летке был оценен в 180 миллионов рублей. Документация, экспертиза, сметы были готовы еще в 2012 году. Но к этому вопросу местным властям придется вернуться чуть позже, как только они решат важный вопрос, а именно строительство школы в селе Обячево. Еще неделю назад мы вам обещали, что продолжим рассказ о погорельцах Сарвачева 7. Но городская администрация попросила чуть больше времени для сбора информации. Не сомневайтесь, мы продолжим наше журналистское расследование. Ну а пока предоставим слово жителям деревни Гавриловка Сыктывдинского района. В нашей деревне Гавриловка Сыктывдинского района много лет существовал детский дом. В 2008 году его закрыли. Этот дом передали госимуществу, как после ликвидации. Несколько лет он стоял. В общем, тут растащили все, что можно было. И потом его продали частному предпринимателю, или кто он, мы даже не знаем. Вот он начал разбирать все сооружения. Уже 2 года вот это все вот так стоит, вот эта разруха. Мы живем на этом пятачке и очень боимся. Будет пожар, мы сгорим. Кто должен разобрать, вот ликвидировать вот эту развалину? Согласно статье 209 Гражданского кодекса Российской Федерации, собственник вправе по своему усмотрению совершать в отношении принадлежащего ему имущества любые действия, не противоречащие закону и иным правовым актам, и не нарушающие права и охраняемые законом интересов других лиц. А это могут быть нарушения правил пожарной безопасности и правила санитарно-эпидемиологической безопасности. Но статья 210 Гражданского кодекса Российской Федерации определяет бремя содержания имущества, которое возложено на собственника этого имущества. Указанная норма обязывает собственника поддерживать имущество в надлежащем состоянии в тех случаях, когда это необходимо для предотвращения вреда жизни и здоровью, имуществу окружающих собственников лиц, общественной инфраструктуре и общественной безопасности. При этом следует отметить, что в соответствии со статьей 37 Федерального закона о техническом регламенте о безопасности зданий и сооружений, при прекращении эксплуатации здания или сооружения собственник здания или сооружения должен принять меры, предупреждающие причинение вреда населению и окружающей среде, в том числе меры, препятствующие несанкционированному доступу людей в здание или сооружение, а также осуществить мероприятия по утилизации строительного мусора. Учитывая вышеизложенное, собственнику заброшенных зданий и сооружений необходимо провести осмотр объектов недвижимости и предпринять меры к обеспечению общественной безопасности и препятствующие несанкционированному доступу посторонних людей на данный объект. Уважаемые родители, обратите внимание, если у вас есть совершеннолетние дети, которые находятся на очном обучении, то вы имеете право на вычет с подоходного налога, если предоставите в свою бухгалтерию справку о том, что ребенок очно обучается в ВУЗе или в среднеспециальном учреждении. А на сегодня все. Следующий эфир мы посвятим вопросам капитального ремонта многоквартирных домов, а также ответим на видео вопросы жителей из Кайгородского района. Всего вам доброго!